У вівторок, 19 лютого відбулось засідання Ради ветеранів, на якому заступник начальника управління пенсійного фонду України в Жовтих водах Тетяна Вознюк розповіла про перерахунки пенсій відповідно до постанов Кабінету міністрів України. Я хочу сказати, що Пенсійний фонд в январі кожного року підводить, проводить результати роботи за минулий рік. Я хочу сказати, що 2012 рік у нас був дуже плодотворний. Прежде всего, за 2012 год управлением проведено 5 массовых перерасчетов пенсий, которые связаны с изменением прожиточного минимума для граждан, которые утратили трудоспособность. Такие повышения у нас были с 1 января, с 1 апреля, в июле, в октябре и в декабре 2012 года. Кроме того, еще в 2012 году проведено около 7 перерасчетов по другим постановлениям Кабинета министров. Украины. Но, конечно, самым масштабным был массовый перерасчет пенсии с 1 мая прошлого года это на выполнение социальных инициатив президента Украины. Вы знаете, что с 1 мая на выполнение социальных инициатив президента Украины и соответственно до постановления кабинета министров. От 23 апреля 2012 года номер 327 про повышение уровня социальной защиты населения с 1 мая был проведен перерасчет пенсии практически 16 тысячам пенсионеров нашего города в связи с со обремениванием заработной платы, показателей средней заработной платы, с применением этого показателя за 2007 год или установлением повышения к пенсиям в размере до 100 гривен. Такому перерасчету подлежали практически все пенсионные дела, которые были назначены до 1 мая 2012 года. И я еще раз подчеркиваю, что свыше 16 тысяч пенсионеров нашего города получили право на такой перерасчет пенсий. И я хочу сказать, что вот эти повышения пенсии на протяжении всего 2012 года, они дали ощутимый результат по повышению среднего, по повышению размеров пенсии на территории нашего города. В среднем пенсии за 2012 год возросли практически на 17 с половиной процентов и если э, на за 2012 год в среднем пенсии возросли на 229 гривен. И на 1 мая средний размер пенсии по городу уже составлял 1539 гривен 81, 81 копейки. Ну, как считается, средний размер пенсии каждый знает. маленькие пенсии плюс большие пенсии делим на 17 тысяч 100 пенсионеров. Это сегодня у нас столько пенсионеров на учете состоит. И получаем средний размер пенсии. Я хочу сказать, что средний размер пенсии по нашему городу это на... 2 на 3 процента всегда превышает средний размер пенсии по региону, по Днепропетровской области за счет наших шахтерских пенсий. У нас очень много шахтерских пенсий, очень много первого списка. Я хочу сказать, что кроме осовременивания заработной платы и установления повышения к пенсии до 100 гривен, с 1 мая также были установлены доплаты к пенсии членам семей умерших инвалидов войны ветеранам войны была установлена дополнительная доплата 5% и ветеранам войны, которые были награждены медалью тыл. Также было повышение пенсии, предусмотренных законом о пенсионном обеспечении военнослужащих, повышались эти пенсии, и пенсии, которые назначены по закону о научной и научно-технической деятельности. Вот эти вот три закона, то есть закон об общеобязательном государственном пенсионном страховании, по которому пенсионируется у нас основная масса пенсионеров, закон о научной и научно-технической деятельности и закон Украины о пенсионном обеспечении военнослужащих. Вот три закона, которые подлежали перерасчету с 1 мая. Также надбавки к пенсии, которые установлены законом о статусе ветеранов войны, были предусмотрены повышение пенсии, которые получают наши военнослужащие по выслуге лет, опять же, по закону о пенсионном обеспечении граждан, уволенных с военной службы. Эти повышения у нас продолжаются и до сегодняшнего момента. Боялись многие пенсионеры, что те 100 гривен, которые были установлены в мае, это одноразовое повышение. Оно постоянно, то есть один раз установ, установивший такую надбавку 100 гривен к пенсии или в каком там размере получалась, человек, ее получает сейчас постоянно. Единственное исключение составляет, если человек индивидуально подаст заявление и перейдет на другой вид пенсии. К примеру, если у женщины была пенсия по возрасту, не была установлена такая надбавочка, она переходит на пенсию по потере кормильца, в таком случае право на получение такой доплаты к пенсии теряется. То есть надбавка устанавливается один раз к одному виду пенсии. Но таких случаев очень мало, и они не составляют большой процент от общего числа пенсионеров. Я хочу сказать, что в 2013 году мы будем продолжать делать все перерасчеты, которые будут предусмотрены решением правительства, предусмотрены законом Украины о государственном бюджете Украины на 2013 год. Это у нас повышение прожиточного минимума произошло уже с 1 января 2013 года и повышение прожиточного минимума с 1 декабря этого года. Два повышения предусмотрено в этом году. Ну и кроме всего прочего, все постановления, которые будут изданы в течение этого года, опять же, пенсионный фонд будет выполнять в рабочем порядке. Будет постановление, будет выполнение, будет изменение в законе, будет опять же, его выполнение. Потому что пенсионный фонд <как> – это, прежде всего, орган центральной исполнительной власти, которому обязаны, который обязан выполнять все законы и все постановления, особенно касающиеся пенсионного обеспечения граждан. Что я хочу еще сказать, что мы работаем напрямую с пенсионерами, стараемся, по крайней мере, как я вижу в нашей работе, и выезжать на предприятия, там, где есть трудовые коллективы, потому что не всегда работающие граждане могут прийти к нам на встречу в пенсионный фонд. Вот недавно мы были на предприятии НПК, а там это бывший сняла тот, который имеет задолженность по оплате взносов в пенсионный фонд. Объяснили, да, людям, что, да, объяснили людям, что они пока на сегодняшний день потеряли 5 месяцев страхового стажа, и что предприятию необходимо прилагать все усилия для того, чтобы покрыть долги перед пенсионным фондом и выйти уже на равномерный страховой стаж, покрыть задолженность по заработной плате. Коллектив принял со вниманием эти все вопросы, и, в принципе, сами коллектив нас и пригласил для получения разъяснений. Мы, конечно, не стоим на месте. С 2011 года, где-то с конца 2011 года, мы ввели новую форму работы с населением. Мы приезжаем, например, на выездной прием, на веселую Ивановку бывает, мы на водобуде бываем, бываем на предприятиях, бываем в советах ветеранов. То есть те люди, которые организованы, которые могут прийти, забываем трудовых коллективов. Но мы забыли о тех людях, которые не организованы, которые не имея работы, сидят дома. Мы начали проведение семинаров с безработными гражданами перед пенсионного возраста ежеквартально в центре занятости. Мы собираем таких людей, которым интересно, которым необходимо уже оформляться на пенсию, знать пенсионное законодательство. И, в принципе, такие семинары себя оправдали. Люди начали приходить, интересоваться, получать информационные материалы, получать какие-то перечень документов. И ежеквартально мы проводим такие семинары. Поэтому я считаю, что с каждым разом мы будем искать новые формы работы с населением, чтобы доводить им новую информацию о пенсионном обеспечении, даже и старую информацию. Потому что законы о пенсионном обеспечении, они многолики, многогранные, их очень много. И самостоятельно гражданину, который захочет в них разобраться, очень трудно. Присутни на сборах, мали возможность задать питания фахивцам с пенсионного фонду. Детям войны на 2013 год ничего не запланировано? Гасите ну, 10 процентов. Смотрите, да, Но 10 процентов. Ну, 10 процентов я хочу сказать, пока я не увижу закона, и утвержденного закона об изменении, внесения изменений в закон о государственном бюджете Украины, я пока за 10% вам говорить ничего не буду. В законе Украины о государственном бюджете на 2013 год были предусмотрены 7% от прожиточного минимума. Эти 10%, я так понимаю, это проект или предложение или еще что-то. Пенсионный фонд работает по установленным законодательным нормам. На сегодняшний момент установлена законодательная норма 7% от прожиточного минимума. В порядке, который установлен Кабинетом министров Украины, исходя из наявного финансового бюджета Пенсионного фонда, мы выплачиваем эти 7%. Если в закон Украины о государственном бюджете на 2013 год будут внесены изменения, и будут из изнесены изменения как раз по вашему интересующим надбавке, то пенсионный фонд тут же сделает перерасчет. Что мы обращаем будет. внимание на то, что мы исполняем законы, а не пишем их. Поэтому будет закон, будет исполнение в ту же минуту, как говорится. И ещё сразу перерасчет. А те, которые поделили на пенсию по второму списку вредностей, тоже ничего нет. Но я хочу сказать, почему этот вопрос возникает. Второй список, еще начиная с советских времен, давал право только на досрочный выход на пенсию. Это была единственная льгота, которая была предусмотрена для второго списка. Никаких либо других, каких-либо других льгот по стажу расчету стажа или еще чтобы законодательством не было не предусмотрено ранее не предусмотрено в настоящий момент второй список это досрочный выход на пенсию это единственная льгота для второго списка это и есть его отличие от первого списка где за каждый отработанный год добавляется по одному проценту. Все-таки второй список дается, первый список не зря разделяется. За переработанный стаж так и остался один процент. Да, в законе предусмотрено за каждый год сверхотработанные нормы один процент или от расчетного размера пенсии, если этот расчетный размер пенсии меньше, чем минимальная пенсия, или один процент от минимальной пенсии по возрасту. И я хочу заострить вопрос. Когда мы делаем перерасчеты, отвечая на предыдущий вопрос о трех вариантах расчета заработной платы по перерасчету пенсии, если мы досчитываем стаж, то доплата за сверхотработанный стаж считается по нормам старого законодательства. Женщине этот стаж считается свыше нормы 20 лет, мужчине свыше 25 лет. Если мы делаем перерасчет по стажу по заработку, Здесь уже включаются нормы нового законодательства. И сверхотработанный стаж будет рассчитываться женщине сверх 30 лет, а мужчине сверх 35 лет, потому что применяется новый закон. Вот поэтому в большинстве случаев и невыгоден перерасчет по заработной плате хотя бы за счет того, что уменьшается доплата за сверхотработанный стаж. А так, за сверхотработанный стаж 1% у нас и остался. Елена Николаевна, вопрос такого плана, это раньше поднималось на заседании Совета ветеранов. Значит, как и в личных на приемах обращаются с выплатами на 9 мая, будет ли планируется выплаты на 9 мая участникам Великой Отечественной войны с учетом закона о бюджете на 2000 2013 год или вступает в силу работа закона о статусе и социальной защите ветеранам когда там 10 9 8 сколько там минимальных э, прожиточных минимум я хочу сказать что выплата одноразовой помощи к 9 мая находится в компетенции ведения управления труда и социальной защиты населения, поэтому конкретно говорить за эти выплаты угу, я конечно. сейчас здесь не могу. Хотите, я уточню этот вопрос и вам в рабочем порядке в телефонном режиме я его. Ну расскажу. и нас Парашют. еще интересует вопрос 9 мая сейчас набирает силу работа с первичными ветеранскими организациями в плане организационной работы с детьми войны. Даже проскальзывает такие вопросы, что необходимо создать. Такие такие ветеранские организации детей войны, которые бы могли работать и защищать свои права и интересы, ничего не предусматривается в законодательном базе, вот на даже на информативном поле вашего управления в различных добавках или о каких-то там изменениях тех же выплатах дополнительных. Кроме того, что мы и знаем. 7 Я хочу сказать, что на сегодняшний момент то, что предусмотрено в законодательстве, с этим мы и работаем. А что касается информативности населения работая в информационном поле, то я думаю, что тут у нас поле деятельности не ограничено. Мы можем создать и работать с вами путем разговор... влияния детей войны на работу средств массовой информации, ветеранских организаций. Ведь дети войны и ветераны войны – это, в принципе, родственные души. И я так думаю, что разделять их не следует. Это... И они неразделимы, они вместе идут. Это мое личное мнение, конечно, а внутри ветеранских организаций, внутри ваших ячеек вы можете организовать работу по вашему подобию, как у вас это предусмотрено сделать. Я так, я так уставом. думаю. Да, по как предусмотрено? Вашим уставом, уставом ветеранской организации. Вы можете, может быть, отдельная ячейка. Человек будет э, руководить какой-то группой людей, быть инициатором выступать. Ну, то есть не всегда каждый человек может сам себя защищать. Может быть выделенная активная инициативная группа, активный человек внутри этой группы и вести от своего личного имени, от имени детей войны, какие-то вопросы задавать, проводить Спасибо, инициативу. Елена Конечно, тут а -а -а. больше всего волнует вопрос надбавок, выплат и к 9 мая, и вообще к надбавке к пенсиям этой категории лиц, потому что действительно у нас и в городе 5111 человек, очень много. Если учитывать, что участников Великой Отечественной войны, боевых действий у нас всего 139 осталось, те, которые да. имеют, ну там плюс приравненное всего 157, а уже такой категории, как дети войны, 5000, 111 ага. человек. Такие категории, как участники войны, которые приравнены, 2560 человек. Ну и, конечно же, ветераны труда. Да. Это те, которые ну как, офачены да, работы. Да, организационные работы стоят на учете первичных ветеранских организаций. Ну, вот той цифры, которые вы сказали, у нас 17 100 пенсионеров, все услышали, для, для работы в своих ветеранских организациях. У нас 14 500 э, фачино работы. организационные работы в первичных ветеранских организаций. Плюс 3 000 людей работает, еще продолжает работу и состоят на учете. В трудовых как коллективах, работающих, как работающих. Да. Поэтому будем так считать, что с того количества, которое мы имеем пенсионеров на сегодняшний, на, на сегодняшний день, все-таки вот эти вопросы социальной справедливости, они контролируемы, потому что люди состоят в первичных ветеранских организациях, в трудовых коллективах, но ну, там осталось совсем немного mm. тех, которые не работают и отказываются становиться ветеранской Машу. организации на учет. Стоят они на учете в управлении труда и соцзащиты стоят на учете в пенсионном фонде, потому что тут пенсия, а там различные получают же они льготы, поэтому необходимо стоять и, и стоят на учете. А уж первичные ветеранские организации нет, потому что у нас есть, Елена Николаевна, 10 ветеранских организаций, которые не имеют трудовых коллективов, за о них не беспокоятся профсоюзные организации, потому что их просто нет. И, конечно, того внимания ветеранам своим, в том числе и детям войны, и инвалидам, участникам войны, конечно, уделяется гораздо гораздо меньше вот почему и настаивают на том чтобы э, в общем как можно было больше общественных организаций которые мы могли бы отстоять защитить их права и законные интересы но между пенсионерами свыше 80 лет ходят разговоры но это наши я за своих говорю пенсионеру что вот так получает после 80 лет 10, та 20 гривен, та 15. Правда жли что установленный порядок доплаты после 80 лет? Я хочу сказать, что это вы ведете речь о надбавке на уход к пенсии. Если человек достиг пенсионного возраста и нуждается в постоянном постороннем уходе, при этом он одинокий, и, Он, не ждать 80, и не ждать 80 лет, 80 лет. И не ждать 80 лет. Одинокий пенсионер, нуждающийся в постоянном постороннем уходе. Одинокий. Это то, что у него нет трудоспособных детей, которые обязаны по закону его содержать. Это уже начиная где-то с 96-го года изменился гражданский кодекс. А э, необходимость постоянного постороннего ухода подтверждается справкой ВКК. Если есть наличие два этих фактора, по заявлению пенсионера мы можем установить надбавку пенсии на уход в размере 50 гривен. Это зависит то есть, от самого пенсионера, насколько у него это возникает в этом необходимость. Потому что, я так понимаю, ВКК врачебная консультационная комиссия, а наш не всем может дать такую справку, что человек нуждается в постоянном постороннем уходе. Ну а после 80 лет, я так думаю, что основная масса нуждается в постороннем уходе. И в таком случае нужно начинать работу с медсанчасти, а потом идти в пенсионный фонд. При условии, если нет трудоспособных детей. Трудоспособные дети – это те, кто не достиг пенсионного возраста или не является инвалидом. Если сын, дочь – инвалиды или уже получают пенсию по возрасту, в таком случае уже человек будет иметь право на надбавку на уход. Это есть надбавки такие в предприятиях, организациях, учреждениях разовые, типа нашего Восточного ГОКа. Они располагают такой возможностью, когда человеку исполняется 80-90 лет, они в качестве одноразовой выплаты выплачивают определенную сумму. Но это один раз в год и только в дни празднования юбилея. Это сейчас было 100, теперь уже с этого года или с 2012 года, 2012 года 200 гривен. Ну а вот это очень хорошая информация Елены Николаевны, потому что у нас очень много таких людей, но только внимательно надо подходить к этому вопросу. Не каждый взял и побежал, а только те, кто имеет такое право через ВКК, через своих родственников и так далее. Если есть дети, потом выясняется, и другие формы можно применить. За ними могут ухаживать и те наши работники, социальные работники территориального центра. Но это же опять-таки условия. Есть ли дети, где они живут, в каком уже возрасте дети, что могут эти дети и так далее. Если молодые, трудоспособные, то понятное дело, что такой львоты не будет. Но если все подходит, то о чем сказала Елена Николаевна... И те условия ухода, которыми располагает территориальный центр, такое надо делать и людям в этом плане нашим помогать.